Да? Давай, Даша, шаман прыгай. танцует, и огонь. Да. Давайте, прыгайте. Дай, подождите, дайте я попробую. Ну, дай прыгай, Даша. Ну, давай, Даша, прыгай. Оп, оп. Все, вроде ничего не сгорело, да? Не надо, не говори. Подождите. Ну, тут мы затоптали. Вот. А что мои? А, блин, классики закрыли. А теперь на, будет потом три. Опа. Оп, гори, гори, гасно. Ага, чтобы не погасло. Ой, ты куда? Тут пух.